Семья наша жила в Новосибирске. Раньше, в советское время, не принято было прятаться от соседей за тяжелой сейф-броней с кучей замков. В подъезде пятиэтажного дома все друг друга знали. Некоторые семьи даже двери филенки не запирали. Особенно те, у кого было двое и больше пацанят. Но они же постоянно шастают. То на улицу, то обратно. Замучаешься каждый раз замки накручивать за сорванцами. На лестничной площадке третьего этажа, по соседству с нами, жила Александра Филипповна, тетя Шура, и ее престарелая мать. Бабушка была еще крепкая, ходила в магазин за продуктами, пока тетя Шура на работе, и сидела на лавочке у подъезда с другими такими же беззаботными пенсионерками. Мне в ту пору было лет 7, младшему братишке 5. О жутких явлениях, начавших происходить у соседок, нам тогда не рассказывали, чтобы не пугать, видимо. А происходило там вот что. Тетя Шура работала по сменам. И однажды, вернувшись с ночи, застал свою старенькую мать в шоковом состоянии. Бабушку все трясло от страха и переживаний. Когда от нее удалось добиться связанной речи, выяснилось следующее. Посреди ночи пожилую женщину разбудил странный звук. Короткий свист то и дело раздавался из угла комнаты, где стоял большой шифоньер. В одном из отделений этого платяного шкафа все еще висели некоторые вещи мужа бабушки, отца тети Шуры, который скончался незадолго до описываемых событий. Заслышав среди ночной тишины свист, старушка чуть не померла со страха. Муженек-то, Филипп Батькович, покойничек, тоже был любитель посвистеть. Уж сколько раз высказывали с дочерью ему, что негоже дома свистеть, денег не будет, или еще чего похуже случится. Так нет. С самого утра уже начнет что-то насвистывать себе под нос. Нехристь. Вот и досвистелся. Помер раньше срока. Но, видно, не окончательно распрощался с миром. Вернулся домой и насвистывает из шкафа. Тетя Шура, как могла, успокоила переполошенную мать. Отпоила валерьянкой. К полудню вроде бабуля успокоилась после многочисленных заверений дочери, что ей все это почудилось. Но спустя несколько дней, вернувшись с ночной смены, наша соседка вновь застала маму, всю трясущуюся и на грани истерики. К тому же не дома, а на лавочке у подъезда, где та просидела несколько утренних часов до прихода дочери, потому что в квартире Филя свистит, на тот свет меня зовет. Даже со слов перепуганной бабушки выходило, что она его, Филю, видела собственными глазами, как тот пытался вылезти к ней из шифоньера и все насвистывал при этом. Я ему кричу: «Филя, замолчи!» А он пуще прежнего свистит в ответ. Хочет свести меня в могилу за собой. В общем, этот дурдом продолжался около месяца. Тетя Шура работала где-то в медицине и уже всерьез подумывала о том, что маму пора серьезно лечить. Но однажды ночью и сама, к своему ужасу, проснулась от странного короткого посвистывания в углу комнаты. Онемев от страха, так и пролежала до рассвета, укрывшись одеялом с головой, боясь пошевелиться. Не то чтобы встать и увидеть ожившего папу покойника. Наутро было принято кардинальное срочное решение – избавиться от старого шифоньера со всеми отцовскими вещами, как главного пристанища привидения Фили – Филиппа. Дело не из легких для одинокой женщины и престарелой бабушки. Позвали на помощь соседей мужчин, моего отца в том числе, чтобы совместными усилиями вытащить огромный шкаф из квартиры вон на улицу. Когда отодвинули деревянную громадину от стены, присутствующим предстала необычная картина. Вдоль плинтуса навалена куча мелких клочков газет, тряпичных лоскутков и прочего мусора, которого по определению не должно быть здесь в таком количестве.
Тетя Шура прибежала с веником и совком, смела мусорную кучу в ведро. И тут все увидели, что плинтус в одном месте отошел от стены, а под ним темнеет маленькое отверстие в полу. Тут моему отцу все стало ясно. Щель в полу находилась как раз под стеной, между тетей Шуриной и нашей квартирой. У нас как раз в то время обитал ручной бурундук Филька. Отец принес его из леса, еще детенышем под ранком. Какой-то хищник откусил зверюшке хвост по самое основание. Он бы не выжил в дикой среде. Ну а мы его выходили. И веселый Филька проживал с нами уже 2-й год. На имя свое вовсю откликался приветственным свистом, но людей все же побаивался. Поэтому днем больше отсиживался за спасительной мебелью, но активизировался ночами. Гонял, что есть мочи, по всей квартире. То и дело шлепаясь на пол. Все же без хвоста трудно выполнять цирковые бурундучьи кульбиты. Свил себе гнездо из клочков старых газет за сервантом в комнате. Комната же как раз граничила с квартирой тети Шуры. Каким-то образом шустрый зверек нашел или проложил путь к соседкам. Обустроил и там себе хатку. Короче, жил на широкую ногу. На 2 дома. Вот бабулю-соседку чуть до инфаркта и не довел своими ночными похождениями да посвистом залихватским. Когда причина женских страхов прояснилась, долго все смеялись. Ну а тетя Шура с облегчением вздохнула. Вот только старая мама ее осталась непреклонна в своих убеждениях. Продолжала уверять, что свистел не бурундук, а точно дед-покойничек. Филя, черт старый. Поэтому отцовскую одежду и старый шифонер все-таки снесли на свалку. Ну а на его место установили купленный новый платяной шкаф. Вот так иногда, совершенно обыденно, объясняются, казалось бы, совершенно мистические и даже жуткие явления. Не отодвинули бы вовремя шкаф от стены. Неизвестно, насколько бы еще хватило здоровья у бедной старушки ночевать в такой нервной обстановке. Ах да, то, что сосед-покойничек и наш бурундучок оказались тезками, чистой воды случайность. Наверное.